Наскучило уже. Да и не кстати. О знаменитом друге рассуждать. Не проще ли в деревенской благодати бесхитростно писать слова в тетрадь? При бабочках и при окне открытом, когда темно и дети спать легли. О ком бишь? Да о друге знаменитом. Смирения и дружбы в мире нет любви. Весь вечер спор, а вам еще не вдоволь. И все о нем, и все в укор ему. Любовь моя, вот мой туманный довод, я не учу на вашему уму. Когда б досель была я молодая, вся б спорила до расцветания щек. А слава что, она молва худая, но это тем, кто славе не упрек. О грешной славе рассуждайте сами, а я ленюсь, я молча посижу. Но чтоб вовек не согласиться с вами, что сделать мне, я сон вам расскажу. Зачем он был так грозно вероятен, тому назад лет 5 уже или 6, приснилось мне, заходит мой приятель и говорит: страшись, дурная весть. О нем. И дикий слабоумен стал разум, сердце прервалось во мне. Вошедший тихо возвестил: он умер. А ты держись, иди к его жене. Глаза жены серебряного цвета, зрачок ума и сумрак голубой. Во славу знаменитого поэта мой смертный крик раздался над землей. Вошедшие сбежались, ночь крепчала, прильнул сквозняк и погубил свечу. Мой сон прошел, а я еще кричала. Проходит жизнь, а я еще кричу. О, путь во мне необратимым прахом, приснюсь себе или стану наяву. Не дай мне, Бог, моих друзей оплакать, все остальное я переживу. Что мне до тех, кто правы или сердиты? Он жив и только, нет за ним вины. Я воспою его, а вы судите. Вам по ночам другие снятся сны.